Продовжуємо нашу програму, і наша наступна тема економічно-психологічна. В наш нелегкий час тема грошей дуже актуальна. Наша наступна гостя стверджує, що гроші йдуть тільки до тих людей, які вміють їх притягувати грамотно до себе. Правильно, про психологію грошей та бізнесу говоримо просто зараз. У нас в гостях Оксана Чартарийська, академік, доктор психологічних та психофізичних наук, сертифікований бізнес-тренер, терапевт трансперсонального напрямку. Коуч, сексолог, ювенолог і спеціаліст зі зісновидінь? Рада вас вітати в нашій студії. Доброго дня, скажіть в країні зараз дуже тяжка ситуація. все дорожче люди втрачають роботу, тарифи на комунальні послуги теж не додають нам оптимізму. А як правильно себе поводити людям у такій ситуації? Все ж таки, як зберегти цей настрой? Ну, по-перше, заспокоїтись. Є така в буддийській метафізиці традиція, що якщо ви можете щось змінити, то змінюйте і будьте спокійні. Якщо ви не можете щось змінити, то просто також приймайте це спокійно. Как все ж таки, ось люди на утре прокидаете? Какие налаштовать на день, чтобы почувствовать себя финансово успешную, чи достойную грошей, что-то такое? Ну, первое, что желательно сделать, это проснуться и вот почувствовать, какое ощущение я хочу получить в конце дня. Возможно, захочется получить радость, возможно, захочется получить спокойствие, и естественно, ваше подсознание целый день будет идти, идти и заниматься только тем, чтобы вы в конце дня получили это ощущение. Желательно еще утром как бы поосознавать, поотвечать самому себе на такие вопросы. Ну, например, что в вашей жизни дает вам наибольшее такое ощущение счастья? Вот мы сейчас небольшой такой, Наночка, что вам дает ощущение счастья? Зранку? Да, да. да. Душ. Хорошо. А чем вы больше всего гордитесь? Вот с утра, если задать себе такой вопрос, вот чем я сегодня больше всего горжусь? <laughs> если я что-то сделала такое, что от себя не ожидала. <смех> <смех> Хорошо, а за что я э, благодарна в сегодняшнем дне и кому? Ну, это, можно сказать, когда пройдет день. <laughs> это ж не а чего я питание. сегодня хочу получить наибольшее удовольствие? Вот сегодня вы от чего хотите получить наибольшее удовольствие? Вид продуктивного дня. Uh -huh. а кто а якщо... любит вас, кто, кого вы любите сегодня? Ну, и тут каждый может да. там, родители, близкие люди дети. Но как это повязано с грошима? Знову ж таки. Все зависит от нашего состояния, потому что деньги это уже следствие. И прежде чем деньги появляются в нашей жизни, мы перед этим что-то делаем. И перед тем, как что-то делать, мы в определенное состояние входим. Люди пребывают в иллюзии, что для того, чтобы быть в каком-то состоянии, нужно там годами медитировать, очень много читать молитв там несколько лет там и какими-то практиками заниматься. На самом деле для того, чтобы войти в определенное состояние, ну, это можно сделать намного быстрее, хотя бы поотвечать на вот эти утренние вопросы. А, в нас есть звеночек, Давайте послушаем, что нам скажет угу. для отдачи. Говорить. А Так, щось зірвалося нам показують, тому ми продовжуємо. Скажіть, якщо людина хоче стати бізнесменом чи управляти бізнесом, чи взагалі просто хоче бути багатою, чи доступно це всім, чи це прерогатива тільки деяких людей з деякими психологічними особливостями? в ведической традиции есть четыре варны или четыре касты. Да, то есть, хотя у нас демократическое общество, но ну и при этом это просто одна из точек зрения, что есть шудры, труженики, есть вайши веси, торговцы, бизнесмены, есть кшатри, воины, администраторы, и есть брахманы, учителя, преподаватели, да, то есть и э, считается, что лучше всего, конечно, умеют обращаться с деньгами именно в или в Весе. Э, вопрос заключается в том, что под эту категорию иногда подходят целые народы, например, хорошие бизнесмены, это китайцы, хорошие бизнесмены, это евреи, ну и еврейская национальность, э, то есть это люди, в которых это получается хорошо, и, естественно, у них можно этому поучиться. А что же украинцам робить? До кого мы относимся? учиться, учиться. Учиться. <съединя> так, вот мы теперь подходим до того, чому мы можем научиться, чтобы как-то наш стан. Например, я чула, что много пишут про грошові мудры. Можете про них рассказать, как их использовать? Мудры это определенное воздействие, как бы на точки, это своеобразный такой мини ритуал, благодаря которому происходит воздействие. И есть, естественно, денежные мудры. Ну, например, вот денежная мудра, я сейчас покажу. Да, это как да, складывать свои руки, так? Если мы вот так будем складывать руки, да. то Это нас привлечение буде... успешных переговоров. Угу. Да, вот так. так. Угу. Следующее – выйти из бизнес-ловушек. Вот. Очень многие сейчас попали, особенно с кредитами, да, бизнес-ловушки. <laughs> угу. угу. И как есть... часто так нужно делать? Три-пять минут каждое утро. Угу. Есть вот успешное руководство. Угу. Угу. Есть э, создание команды. О, все так. Да. Угу. Угу. Так. А Хорошо. Выше, выше, Есть еще успешная выше. продажа. Угу. Выше Кстати, люди интуитивно делают угу. такие мудры, не осознавая, угу. да? А как руководители вот успешное руководство любят так сидеть? Угу. Угу. Генерация бизнес-идей. Угу. Если нужно что-то придумывать, то в это время как придумаем угу. Угу. А, конкурентная борьба. Выигрывать в конкурентной Це борьбе. Лишь сжатый кулак. Да. Так. Угу. Так. Хорошо. И не зависеть от мнения окружающих, не ждать благодарности. Это вот как будто мы шарик. Шарик. Угу. И если вот так делать каждую ранку, то может, можно, можно как-то запустить uh -huh. такие ну, процессы. ну, И при этом, да? когда мы делаем мудрые, желательно, некоторые вот рекомендуют сидеть в позе лотоса, чтобы была спокойная обстановка. Но иногда бывают такие форс-мажоры, как деловая встреча, да? uh -huh. как какие-то переговоры. І нужно срочно настроїтися. Потому самый найгільший і простой спосіб понастраюватися. Так, дякую вам за такий експрес. Я надеюсь, ви запам'ятали. Сподіваюся, що ви все може навіть замалювали. Скажіть, є ще така наука рефлексології, угу. і чи правда, що точки на тілі можуть якось вплинути на фінансову успішність? Конечно, это называются баты, биологически активные точки, они расположены на теле человека, они влияют. И даже вот академик Казначейцев он как бы научным методом вывел, что влияя на, ну как бы светом на определенную точку, через некоторое время свет появляется на другой точке тела. То есть это больше похоже, знаете, вот как лес, и в лесу разные домики, а между ними тропинки. И вот между этими домиками есть вот эти тропинки, есть вот эти меридианки, э, ну, световые потоки, при которых как бы соединяются эти домики. И все тело у нас находится э, ну, вот в этих батах. И э, китайская мудрость, она как бы э, направлена была на то, чтобы использовать эти знания для улучшения здоровья. Но ну, эти знания тоже можно и для финансового состояния. И, ну, например, э, вот есть точка фортуны, да, вот она здесь находится. Mm -hmm. Ну и здесь вот три точечки, mm -hmm. то есть если на них тоже воздействовать… Угу. При этом, опять же, положительнее форми а своєму фінансовому состоянні. Дякую вам дуже. І угу. в нас на жаль дуже мало часу, тому можете дати зараз ще якусь техніку, яку впродовж дня можуть зробити одесити, щоб якось покращити свій фінансовий стан. И для тех, которые любят магию, для тех, которые как бы любят такие вещи, можно, например, сделать со свечкой какой-нибудь ритуал. Да? То есть человек может там написать определенную нацарапать цифру на свечке, мысленно создать свой заговор. Ну это для барышень, которые увлекаются магией. Есть хороший способ тоже с яйцом, когда яйцо разбивают в воду, литровую баночку ставят на ночь под голову. То есть э, на день в холодильник и так в течение 7 дней. Тоже рекомендуют, тоже увеличивает. Э, большинство вот каких-то таких вещей рекомендуют делать на растущий месяц. У нас, кстати, растущий месяц. Э, если, например, брать психологическую технику, вот представьте э, три квадратика. Зеленый, желтый, красный. В левом зеленом представьте ту цифру, которую вы сейчас зарабатываете. Вот мысленно напишите ее. В правом желтом, это столько, сколько вам реально зарабатывать. Ну, если чуть напрячься, подработать, там, может что-то изменить в своей жизни. И крайняя э, правая красная, там напишите цифру, которая пока для вас это фантастическая. И сейчас делаем такое упражнение, как вот в левом зеленом эту циферку выводим за пределы влево, превращаем маленькую точку, и она исчезает. С желтенького цифру переносим Зелененький квадратик влево, з красного з правого крайнього квадратика в жовтий лівий. А от в красном пишемо ту цифру, яка вже зараз для вас фантастична. Дякую вам дуже за таку техніку. І на цій позитивній ноті ми завершуємо нашу програму. До наступних зустрічей і хай вам щастить! Спробуйте те, що ми вам зараз показали. Удачного дня!